доме детям не разрешалось откусывать от батона по дороге из булочной после школы, ходить по дому не в домашней одежде, одеваться не по погоде, носить чужое, гулять, не сделав уроки, ночевать у подруги, ходить в кино, если на этот день есть билеты в театр, ходить в кино на одно и то же, читать в постели. В нашем доме детям не разрешалось ложиться спать слишком поздно и вставать слишком поздно, хотя бы и в выходные, есть сладкое на ночь, выпрашивать вишенки из пирожных, таскать куски со стола, носить орехи в карманах, валяться, лениться, ссориться, спорить, опаздывать, не стараться, засыпать не в своей кровати и громко плакать. А так хотелось. Больше всего хотелось откусывать от батона по дороге из булочной после школы. Ходить по дому не в домашней одежде, одеваться не по погоде, носить чужое, гулять, не сделав уроки, ночевать у подруги, ходить в кино, даже если на этот день есть билеты в театр, ходить в кино на одно и то же, читать в постели, ложиться спать и вставать очень поздно, есть сладкое на ночь, выпрашивать вишенки из пирожных, таскать орехи в карманах, валяться, лениться, ссориться, спорить, опаздывать, не стараться, засыпать не в своей кровати и громко плакать. Поэтому в нашем доме детям обычно можно откусывать от батона по дороге из булочной после школы, ходить в чем угодно по дому, носить чужое, гулять, когда захотелось, ночевать у подруги, ходить в кино или в театр одновременно, ходить в кино на одно и то же, читать в постели, хорошо, что вообще читает, спать, хоть совсем не ложиться, вставать в выходные под вечер, есть сладкое на ночь, выпрашивать вишенки из пирожных, таскать куски со стола, носить что угодно в карманах, валяться, лениться, ссориться, спорить, опаздывать, не стараться, засыпать на диване или у мамы в кровати и громко плакать, если так захотелось. Но вчера моя дочь попросила мышку, белую мышку, чтобы жила в коробке, белую мышку, чтобы быть ее полной хозяйкой, кормить, поить и никому не давать в обиду. В нашем доме детям не разрешалось заводить животных, поэтому в нашем доме живет собака и 2 кота, и совсем небольшая жилплощадь. И если прибавить еще и мышку, придется эвакуировать маму. А время 12 ночи. И моя потрясенная дочь сидит на кровати в одежде, в бальном платье и в золотой пелерине, откусывает от батона, закусывает шоколадкой и громко плачет.